Друзья, согласитесь, приятно выйти после процедур парения в комнату отдыха и сесть на мягкий диван, попить чаек, расслабиться. При этом понаблюдать за процессом горения дров. В большинстве случаев, когда клиенты к нам обращаются, они как раз хотят получить эффект камина от топочной дверки. Поэтому мы выпускаем наши печи с дверкой, маркировка которая P2. Она имеет нижнее поддувало и верхнее. Нижняя часть у нас подает воздух в пластиковую решетку и во вторую камеру для дожига пиролизных газов. Верхняя задвижка у нас создает воздушную отсечку вдоль стекла, за счет этого стекло сохраняется максимально долго в чистом виде. Также позволяет получить режим подового горения.